тихом поселке разгорается война за землю. Обычный фермер был готов на все, чтобы защитить свой дом, но сможет ли он противостоять предательству? Напишите, откуда смотрите нас, очень интересно почитать. Виктор чувствовал, как осенний ветер треплет пожухлую листву его яблоневого сада. 53 года он провел на этой земле, знал каждую яблоню, каждый извилистый ряд картофельных грядок. Здесь прошло его детство, здесь он встретил свою покойную жену, здесь вырос его единственный сын, Алексей. И вот теперь, словно коршуны, над его участком кружили алчные взгляды застройщиков. Компания «Стройинвест» активно скупала земли вокруг их небольшого поселка, обещая грандиозное строительство коттеджного городка. Виктор слушал их сладкие речи о выгоде и развитии, но видел лишь холодный блеск в глазах дельцов, готовых растоптать его прошлое ради собственной выгоды. Его земля, политая потом нескольких поколений его семьи, не продавалась. Первые эмиссары «Стройинвеста» были на удивление обходительны. Предлагали внушительные суммы, рисовали картины безбедной старости. Виктор вежливо, но твердо отказывал. «Здесь мой дом, здесь память о моих близких», — говорил он, провожая гостей за ворота. Однако вскоре атмосфера вокруг его хозяйства начала меняться. Появились мелкие неприятности. То заглохнет старенький трактор в самый разгар работы, то кто-то пройдется по молодым всходам. Виктор нутром чувствовал, что это не случайность, но никаких доказательств у него не было. Ночи стали беспокойными, он то и дело выходил во двор, прислушиваясь к подозрительным шорохам. Единственным лучом света в этой тревожной обстановке оставался его сын, Алексей. 28-летний крепкий парень, казалось, унаследовал отцовскую любовь к земле. Он исправно помогал по хозяйству, всегда был рядом, готовый подставить плечо. «Не переживай, бать, прорвемся», — говорил Алексей, и эта поддержка согревала сердце Виктора. Но в последние недели Виктор стал замечать в поведении сына какую-то перемену. Алексей чаще задерживался в районном центре, куда, по его словам, ездил по делам. На вопросы отца отвечал как-то уклончиво, избегал смотреть в глаза. Виктор списывал это на молодость, на усталость после работы в поле, стараясь не думать о плохом. Однажды вечером к Виктору заглянул старый знакомый Николай, работавший участковым. За чашкой чая разговор зашел о последних новостях в поселке, и Николай как бы невзначай упомянул: «Слышал, Виктор, у тебя тут с Стройинвестом неладно. Жалуются они на тебя». Виктор удивился. «На меня? А что такое?» «Говорят, ты им угрожаешь, препятствуешь работе», — пояснил Николай, внимательно наблюдая за реакцией Виктора. Виктор возмутился. «Да я их близко не видел. Это они мне житья не дают». Николай вздохнул. «Знаешь, Виктор, говорят, видели тебя недалеко от их офиса пару раз». Виктор нахмурился, пытаясь вспомнить. Он точно никуда не ездил. «Какая-то ошибка, Николай. Клянусь, не был я там». Участковый задумчиво покрутил в руках чашку. «Еще вот что. Поговаривают, будто твой Алексей как-то связан с ними». Слова Николая кольнули Виктора, словно заноза. «Связан с застройщиками? Алексей?» Это показалось нелепым, но неприятный осадок в душе остался. Виктор провел беспокойную ночь. Слова Николая не выходили из головы. «Твой Алексей как-то связан с ними». Что это могло значить? Неужели его сын, его Надежда, мог иметь какое-то отношение к этим дельцам? Он отгонял от себя эти мысли, как назойливых мух, но тревога все равно грызла изнутри. Утром, сославшись на необходимость купить запчасти для трактора, Виктор поехал в районный центр. Он знал, где находится офис Стройинвеста, современное здание из стекла и бетона, резко контрастирующее с привычным пейзажем их поселка. Он не собирался ни с кем разговаривать, лишь хотел убедиться, что его подозрения беспочвенны. Он припарковал старенький «Москвич» неподалеку и некоторое время наблюдал за зданием. Мимо сновали люди в деловых костюмах, спешили внутрь. В какой-то момент Виктор заметил знакомую фигуру, входящую в офис. Это был Алексей. Сердце Виктора болезненно жалось.
Что его сын делает там так рано? Неужели Николай говорил правду? Он подождал еще немного, но Алексей так и не вышел. Вернувшись домой, Виктор старался вести себя как обычно, но напряжение выдавало его. Алексей, вернувшийся позже обычного, был немногословен и выглядел уставшим. «Как дела в городе, сын?» — спросил Виктор, стараясь говорить непринужденно. «Да так, бать, обычные дела», — ответил Алексей, избегая взгляда отца. «Ничего интересного не видел?» — продолжал Виктор, чувствуя, как внутри нарастает тревога. Алексей пожал плечами. «Нет, ничего особенного». Вечером Виктор не выдержал и снова завел разговор о Стройинвесте. «Сын, что ты думаешь обо всем этом?» — спросил он, глядя Алексею прямо в глаза. «Эти застройщики, они ведь хотят отнять у нас землю». Алексей вздохнул. «Бать, я понимаю твои переживания. Но, может быть, стоит подумать. Может быть, их предложение не такое уж и плохое». Слова сына прозвучали для Виктора, как гром среди ясного неба. «Ты что такое говоришь, Алексей? Эта земля — это наше все». «Я знаю, бать», — ответил Алексей, отводя взгляд. «Но времена меняются. Может быть, нужно смотреть вперед». Виктор почувствовал, как между ними пролегла какая-то невидимая стена. Он не понимал сына. Не понимал, как можно так легко отказаться от того, что было дорого их семье на протяжении многих лет. Несколько дней спустя Виктор случайно увидел Алексея, выходящего из офиса Стройинвеста. На этот раз он не стал ждать. Он подошел к сыну. «Алексей, что ты здесь делаешь?» — спросил Виктор, стараясь сдержать гнев. Алексей вздрогнул, увидев отца. «Бать, я просто заходил узнать кое-что». «Узнать что?» Виктор не отступал. Алексей замялся. «Ну, по поводу работы. Там требуются разнорабочие». Виктор посмотрел на сына с недоверием. Алексей всегда сторонился тяжелой физической работы. Почему вдруг его заинтересовала такая вакансия именно в компании, которая пытается его разорить? Сомнения в душе Виктора крепли с каждым днем. Начало осени выдалось тревожным. Виктор чувствовал, как напряжение вокруг его участка нарастает. Неприятности продолжались. Кто-то вылил масло в его колодец, ночью он слышал подозрительные звуки возле сарая. Он понимал, что это дело рук Стройинвеста, но поймать их за руку не удавалось. Однажды утром Виктор обнаружил на своем заборе листовку с угрозами и требованием продать землю. Его охватила ярость. Он был готов бороться до конца. Он обратился за помощью к местному юристу, молодому, но энергичному парню по имени Роман. Роман внимательно выслушал Виктора, изучил его документы и пообещал помочь. «У вас сильные позиции, Виктор Петрович», — сказал Роман. «Право собственности на вашей стороне. Мы будем бороться». Эта поддержка немного ободрила Виктора. Он чувствовал, что не одинок в своей борьбе. Тем временем отношения с Алексеем становились все более натянутыми. Виктор старался не поднимать болезненную тему о Стройинвесте, но молчание между ними было красноречивее любых слов. Алексей стал еще более замкнутым и отстраненным, часто уезжал из дома под разными предлогами. Однажды Виктор случайно услышал разговор Алексея по телефону. Сын говорил тихо, но Виктор уловил обрывки фраз. «Все идет по плану, отец ничего не заподозрит, скоро все будет готово». Сердце Виктора пропустило удар. С кем говорил Алексей? Какой план он имел в виду? Неужели его сын действительно что-то скрывает от него? Вечером Виктор не выдержал и прямо спросил Алексея об этом разговоре. Алексей вспыхнул, стал отрицать все, обвинил отца в недоверии. Ссора закончилась взаимными обидами и молчанием. Виктор чувствовал, как между ним и сыном растет пропасть. Он не мог понять, что происходит с Алексеем, почему он так изменился. Через несколько дней Виктору пришла повестка в суд. Стройинвест подал иск, обвиняя его в препятствовании строительным работам и нанесении ущерба имуществу компании. В качестве доказательств были приложены какие-то фотографии и показания свидетелей. Виктор был в ярости.
Это была явная провокация, попытка запугать его и заставить отказаться от своей земли. Он понимал, что его ждет тяжелая борьба. Накануне первого судебного заседания к Виктору снова пришел участковый Николай. На этот раз он выглядел особенно серьезным. «Виктор, мне нужно с тобой поговорить по-серьезному», — сказал Николай, понизив голос. «По делу Стройинвеста. У меня есть информация, неофициальная пока». Виктор насторожился. «Что такое, Николай?» «Говорят, одним из свидетелей против тебя на суде будет твой сын, Алексей». Слова Николая прозвучали для Виктора как удар под дых. Предательство сына стало явью. Боль и разочарование переполнили его сердце. Виктор сидел в зале суда, чувствуя себя оглушенным. Слова Николая эхом отдавались в голове. Алексей – свидетель против него. Он смотрел на своего сына, который сидел на скамье в зале, опустив голову, и не мог поверить в происходящее. Представители Стройинвеста излагали свою позицию, показывали фотографии якобы поврежденной им техники, говорили о сорванных сроках строительства. Их речь была уверенной и напористой. Затем слово предоставили свидетелям. Первыми выступали сотрудники компании, которые рассказывали о угрозах со стороны Виктора и его агрессивном поведении. И вот настал черед Алексея. Он поднялся на трибуну, выглядел бледным и взволнованным. Его показания были формальными, но направленными против отца. Он подтвердил, что видел, как Виктор пытался помешать работе строителей. Виктор слушал сына, чувствуя, как внутри нарастает горечь. Неужели деньги и обещания застройщиков настолько ослепили Алексея, что он готов лжесвидетельствовать против собственного отца? Адвокат Виктора пытался задавать Алексею уточняющие вопросы, но тот отвечал уклончиво, избегал смотреть в глаза отца. После выступления Алексея Виктор почувствовал, как силы покидают его. Предательство сына ранило его гораздо сильнее, чем все уловки застройщиков. Судебное заседание было перенесено на следующую неделю для предоставления дополнительных доказательств. Виктор вышел из зала суда, чувствуя себя разбитым. Соседи, пришедшие его поддержать, сочувственно смотрели на него, но он чувствовал себя абсолютно одиноким. Вечером к Виктору пришел Роман, его адвокат. Он попытался ободрить Виктора, сказал, что дело еще не проиграно, что у них есть контраргументы. Но Виктор слушал его рассеянно. Слова сына ранили его слишком глубоко. Ночью Виктор не спал. Он перебирал в памяти моменты из жизни Алексея, пытаясь понять, когда все пошло не так. Он вспоминал его детство, юность, их совместную работу в поле. Неужели все это было ложью? Неужели он так плохо знал своего собственного сына? Утром Виктор принял решение. Он должен поговорить с Алексеем, выяснить, что на самом деле происходит. Он отправился в районный центр, зная, что сын сейчас, скорее всего, находится в офисе Стройинвеста. Он зашел в здание и попросил позвать Алексея. Сын вышел через несколько минут, удивленный и встревоженный. «Бать, что ты здесь делаешь?» — спросил он, оглядываясь по сторонам. Виктор посмотрел ему прямо в глаза. «Я хочу знать правду, Алексей. Почему ты лжесвидетельствовал против меня в суде?» Алексей отвел взгляд. «Я не хотел, бать. Это они». «Они что?» Виктор не отступал. Алексей замялся. «Они обещали мне деньги. Много денег. И работу». Виктор почувствовал, как внутри нарастает гнев. «И ты продал меня за эти деньги? Продал нашу землю?» Алексей молчал. «Ты хоть понимаешь, что ты наделал?» Голос Виктора дрожал от обиды. «Ты предал не только меня, но и память о своей матери, о наших предках». Слезы навернулись на глаза Алексея. «Я знаю, бать. Я виноват». «Виноват?» — горько усмехнулся Виктор. «Этого мало, Алексей. Ты разрушил все». Виктор развернулся и ушел, оставив сына стоять посреди офисного холла. Он чувствовал, что между ними теперь лежит пропасть, которую, возможно, уже никогда не удастся преодолеть. Несмотря на предательство сына, Виктор не собирался сдаваться. Он понимал, что должен бороться до конца,
ради своей земли, ради своей правды. Он полностью доверился Роману, своему адвокату, и вместе они готовились к следующему судебному заседанию. Роман нашел нескольких свидетелей, соседей Виктора, которые подтвердили факты давления со стороны Стройинвеста и опровергли показания Алексея. Они рассказали о странных несчастных случаях, происходивших на участке Виктора, и о подозрительных личностях, которые видели возле его дома. На следующем заседании суда атмосфера была напряженной. Адвокаты Стройинвеста пытались дискредитировать новых свидетелей, но их показания звучали убедительно. Виктор снова выступил с речью, в которой рассказал о своей любви к земле, о своей борьбе и о своем разочаровании в поступке сына. Его слова тронули многих присутствующих в зале. Алексей тоже был в суде, но держался в стороне, избегал взгляда отца. Он выглядел подавленным и виноватым. В конце заседания судья объявил, что решение будет вынесено через несколько дней. Виктор покидал зал суда с чувством опустошения, но с надеждой на справедливый исход дела. Прошло несколько мучительных дней ожидания. Виктор старался заниматься привычными делами, но мысли о суде и о сыне не покидали его. Однажды вечером к нему пришел Алексей. Он стоял у калитки и не решался войти. Виктор вышел к нему. «Бать, я хочу сказать», — начал Алексей, но Виктор остановил его жестом. «Я все знаю, сын», — тихо сказал Виктор. «Николай мне рассказал. Они тебя обманули, не заплатили того, что обещали». Алексей опустил голову. «Да, бать. Так и было. Я дурак, поверил им». Виктор вздохнул. Боль в его сердце немного утихла, уступив место к горькому сочувствию. «Пойдем в дом, Алексей», — сказал Виктор. «Поговорим». Они просидели на кухне допоздна. Алексей рассказал отцу, как его завербовали представители Стройинвеста, как обещали золотые горы, как давили на него, угрожая проблемами. Виктор слушал молча, пытаясь понять, что толкнуло его сына на предательство. К концу разговора Виктор почувствовал, что гнев отступает. Он видел раскаяние в глазах Алексея, слышал искреннее сожаление в его голосе. «Я не знаю, смогу ли я когда-нибудь полностью тебя простить, Алексей», — сказал Виктор. «Но я вижу, что ты понял свою ошибку. И это уже что-то». Настал день объявления решения суда. Виктор пришел в зал вместе с Алексеем. Сын настоял на том, чтобы быть рядом с отцом. Судья зачитал решение. Иск компании «Стройинвест» был отклонен. Право собственности Виктора на земельный участок было подтверждено. По залу прокатился вздох облегчения и радости. Соседи бросились поздравлять Виктора. Алексей стоял рядом с отцом, опустив голову, чувствуя стыд и облегчение одновременно. После суда представители Стройинвеста попытались оспорить решение, но безуспешно. Общественный резонанс и поддержка местных жителей сыграли свою роль. Виктор отстоял свою землю. Жизнь постепенно возвращалась в прежнее русло. Алексей остался дома, помогал отцу по хозяйству. Отношения между ними налаживались медленно, но верно. Виктор видел искреннее раскаяние сына и постепенно оттаивал сердцем. Однажды вечером, сидя на крыльце своего дома, Виктор смотрел на закат. Рядом с ним сидел Алексей. «Бать, прости меня еще раз», — тихо сказал Алексей. «Я поступил подло. Я понимаю, что мне нужно время, чтобы заслужить твое прощение». Виктор положил руку на плечо сына. «Время лечит, Алексей. Главное, что ты понял свою ошибку». Вскоре после этого Стройинвест свернул свою деятельность в их районе. Многие жители, вдохновленные примером Виктора, отказались продавать свою землю. Виктор продолжал жить на своей земле, возделывать свой сад. Алексей стал его надежной опорой и помощником. Они вместе вспоминали прошлое, говорили о будущем. Однажды к Виктору приехал Роман, его адвокат. Он привез хорошие новости. Суд обязал Стройинвест выплатить Виктору компенсацию за причиненный ущерб и моральный вред. Виктор отдал большую часть этих денег Алексею, чтобы тот начал собственное дело. Алексей был тронут до слез. Прошло несколько лет.
Виктор по-прежнему жил на своей земле, но теперь рядом с ним была большая и дружная семья. Алексей женился, у него родились дети, которые часто приезжали к дедушке. Сидя на крыльце своего обновленного дома, Виктор смотрел на внуков, играющих в саду. Рядом с ним сидел повзрослевший и возмужавший Алексей. Виктор чувствовал покой и умиротворение. Он отстоял свою землю, вернул доверие сына и обрел настоящее семейное счастье. Несмотря на предательство и трудности, добро в конце концов восторжествовало. Спасибо за прослушивание. Будем безмерно благодарны, если оставите ваши впечатления о истории. Также с удовольствием выслушаем ваши рекомендации и пожелания по поводу улучшения качества видео. Хорошего дня, мира и крепкого здоровья!